Добрый день! С вами снова я, Никита Смагин. Напоминаю, что я работаю как журналист, копирайтер и пиар-специалист, а также создаю мультимедийный контент для соцсетей. Приглашаю всех к активному сотрудничеству. Сегодня я расскажу вам о красочной и полной очарования паре – конце сбора урожая. Как я уже говорил вам в предыдущих видеосюжетах, природа пронизывает мое творчество с головы до ног. Она расстилает перед моим художественным взглядом необъятные дали и дарит мне певучие и сочные эпитеты. Конец сбора урожая – это период, проникнутый нежным изяществом природы. Если пейзаж лесов и полей в это время соткан из мягких, словно уставах красок, то огород не торопится вылезать из летнего облачения. Мне очень помогает для работы выйти в эту пору к растениям и грядкам. Я любуюсь на то, как они пышут накопленной за лето энергией, и в моих текстах начинает бродить молодая кровь. Груши – именно тот садовый плод, который будет в моей душе наибольшую радость. Вылощенные, фронтоватые плоды словно выстроились на параде и ждут, когда о них вспомнят. Важно опередить птиц. Посмотрите, эти спелые груши с глянцевитой кожицей напоминают мне посланцев солнца. А какие ассоциации они рождают у вас? Многие говорят, что поздние цветы источают густой аромат романтики. Но для меня в сентябрьском саду нет ничего романтичнее спелых ягод. Эти красные гроздья, висящие в артистическом беспорядке, покоряют своей хрупкой красотой. Меня пробирает мимолетная дрожь, когда я вижу, как ягоды падают на ветру. Ведь это падают не ягоды, а последние улыбки лета. Я много думал, какой же садовый плод в наибольшей мере воплощает для меня конец сбора урожая. И понял, что это тот плод, который все лето копит силы, чтобы в сентябре подарить и максимальный вкус, и максимальную красоту. Этот плод словно окружен тайной и скрыт от любопытных глаз. В зеленом одеянии таится тыква. Глядя на то, как этот оранжевый гигант выплывает из листьев, я еще раз удивляюсь природе. Как она решается прятать такую красоту? Холодная осень подкралась к нам с бесшумной стремительностью леопарда, заметившего добычу. Чтобы развеять меланхолию и не стать ее жертвой, в следующем видеосюжете на тему природы я покажу вам, что даже в параде танцующих листьев можно найти и неукротимую энергию, и радость, и вдохновение.